Переходим к новостям региона. Водителям следует быть внимательнее на дорогах. В ближайшие сутки снег и ветер ожидаются в Мирнинском, Ленском, Алекминском, Горном, Намском, Хангаласском, Усть-Майском районах, в Вилюйской группе и Заречных улусах. Далеко не весенняя погода уже добралась и до Алдана. Там настоящая метель. В Алдане сегодня -5. По прогнозам синоптиков, снег продолжит идти до понедельника. Местами солнечно. В Якутске сегодня днем будет -2, ночью до 15 градусов мороза. Ветер не будет превышать 2,5 метров в секунду.